Дайте им... Давайте им... Давайте. Я обращаюсь к вам от народа, который присутствует сейчас здесь, в этом зале. Это э, собственники земельных делянок, которые находятся в этих землях без своих границах. У нас большая просьба. Пожалуйста, создайте комитет по расследованию. Я не знаю, как это правильно назвать. Я думаю, это комитет или спилку по расследованию этого э, бандитского движения вот, вот, от этих депутатов, которые пытаются всяческими законными, незаконными путями, больше незаконными путями, забрать у нас землю. Я вас очень попрошу создать для того, чтобы провести расследование по отношению к э, данных земельных делянок. Хочу отметить, что здесь есть на плакате схема, где расположены земельные деляночки, которые принадлежат людям. И есть земельная деляночка, которая имеет, э, на, на, видно и назначение э, под створение музея. Я вас очень прошу, помогите нам, избавьте нас от этого президента, потому что я являюсь собственников этой земельной делянки, я на своей шкуре уже почувствовал столько давления от этих чиновников, от депутатов от определенной партии, то есть я могу сказать партии регионов, которые мне лично угрожали и говорили, что ты еще нас узнаешь, которые обращаются в различные инстанции и давят на нас через различные источники, которые касаются работы, касаются личной жизни. Я вас попрошу, люди добрые. Избирали вас для того, чтобы вы защитили нас. Обратите на это внимание. Я вас очень прошу. Слава Украине.